уважаемые наши слушатели! Мы предлагаем вам путешествие в прекрасный, неразгаданный, сказочный мир словесного творчества. Сарьян Софья родилась в городе Кустанай в 1905 году. В 2011 году пошла в школу-гимназию имени Султана Баймагамбетова, ученица 9 класса, самый любимый предмет русская литература. С 8 лет участница театральной студии «Метаморфоза», где она получила навыки изучения сценарий, а также подробно разбирали литературные произведения. Именно оттуда пошел интерес к написанию очерков, эссе, рассказов и стихотворений. Шум и гам стояли в доме Хьярти, несмотря на то, что мама перед тем, как уйти гадать соседке по поводу праздника, уложила всех детей спать. Малышня, в свою очередь, не успела закрыться дверь их дома, подскочила со своих кроватей и начала по-своему праздновать день летнего солнцестояния Литу. Они остались дома совершенно одни на большую часть ночи, потому что отец их уже как 2 месяца назад отплыл на дракаре, и было непонятно, бьет он противников на дальних берегах или давно рассказывает о своих подвигах в Вальхалле. Хьярти был старшим в семье, поэтому его оставили за главного, хотя было ему всего 6, немного не доставало до 7. Мама не была глупой и прекрасно понимала, что оставлять кого-то за главного в их семье просто бессмысленно, потому что, чтобы громить дом, главный не нужен. Просто понадеялась, что Хьярти почувствует ответственность за своих братьев и сестер и не станет сбегать ночью. Тем более в такую дату, когда нечисть не дремлет, зная, что много людей ходит по улицам, и им обязательно удастся кого-то утащить. Только вот детская голова Хьярти так и не смогла понять, что за снасть для рыбы – это ваша ответственность, а поэтому при первой же возможности улизнуть он шмыгнул в окно. Если вас заинтересовала эта загадочная история и чем она закончилась для нашего героя, вы можете обратиться в районную библиотеку, и мы вам предоставим полный текст рассказа под названием «Тролли».